Что делать, когда воробей стучит в окно? С эзотерической точки зрения воробей ассоциируется с воровством, поэтому, скорее всего, это будет связано с какой-то проблемой касаемо вещей. То есть либо потеряются, либо, может быть, кражи и так далее. То есть что-то нехорошее может произойти. Но не у всех, не всегда, и причины могут быть тоже разные. Может быть, у вас на подоконнике зерна какие-то упали там сверху от соседей. А может быть, с дерева зернышко прилетели с соседнего на подоконник, легли, которые со стороны улицы. А может быть, у вас по стеклу ползет какая-нибудь букашка, которую воробей захотел съесть. Тогда он тоже будет стучать в стекло, чтобы ее клювом поймать и скушать. Вот. Еще моменты, когда открыта форточка и из дома чем-то вкусным пахнет, тогда воробей, не понимая, что это за преграда, пытается тоже так вот стучать в окно и долбить его. Ну и еще один момент, который не связан ни с чем, это когда птица бьется в окно. Любая птица, не только воробей. Птицам неведомо, что такое стекло. Это мы понимаем с вами. Поэтому она летит напролом. Особенно, когда птица молодая, неопытная, еще со стеклами ни разу не сталкивалась. Она будет лететь и пытаться пролететь сквозь стекло, но у нее ничего не получится, она об него ударится. И вы услышите характерный стук того, как птица бьется в окно. Поэтому, опять же, ничего в этом негативного нету. И последний момент – это то, что как вас с детства данному явлению обучали. То есть вам говорили, что если птица ударит в окно, то это к чему-то нехорошему. В данном случае вас запрограммировали на то, что Вселенная, сама Вселенная, наше пространство таким образом будет посылать вам сигнал бедствия. То есть вот как послать человеку сигнал бедствия, что с ним что-то произойдет нехорошее, вот с точки зрения Вселенной. Ага, вот в детстве ему сказали, что чтобы он понял, чтобы он точно понял, нужно, чтобы птица в окно ударилась. И тогда Вселенная направляет свои потоки на то, чтобы птица полетела к вам в окно. Если же вас в детстве этому не учили, тогда Вселенная не будет по данному каналу, данному способу передавать какую-либо негативную информацию, и это будет чистой случайностью. Так что ничего страшного. И не бойтесь, не ищите. Примета будет для вас врать данная. Желаю всем удачи, успеха и любви.